Привет, друзья! Сейчас главные новости Европы. В Давосе вдруг случилось то, чего от Илона Маска не ждали. Он впервые выходит на сцену форума, который сам годами высмеивал. И в этот момент становится ясно, что технологии больше не являются только бизнесом, они все активнее влияют на принятие решений и общественные процессы. Для Германии это неприятный сигнал, так как автопром, вы знаете, и старая модель экономики начинает отставать. Времени почти не осталось. И это еще не все. Прямо сейчас резко меняется настроение на рынках. Дональд Трамп неожиданно отказывается от пошлин из-за Гренландии. И Европа выдыхает. Акции растут, напряжение спадает, но и в Берлине, и в Брюсселе, включая Урсулу фон дер Ляйен и Фридриха Мерца, понимают, что торговое противостояние может возобновиться в любой момент без предварительных сигналов. И напоследок Германия делает шаг, который еще недавно казался просто немыслимым. В Берлине в ускоренном режиме запускают крупный государственный спутниковый проект в сфере безопасности. Бундесвер планирует создать собственные космические сети, и речь уже идет о конкретных бюджетных и календарных сроках. И сегодня, как никогда, роль Германии в Европе начинает резко меняться на глазах. Здравствуйте, обо всех этих последних событиях Европы коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, Илон Маск впервые выступил на Всемирном экономическом форуме в Давосе. Это необычная новость, потому что, я напомню, Маск обычно не ходит на такие мероприятия. Он сам долго критиковал Давос и говорил, что там обсуждают мир, который уже исчез. А теперь он вышел на главную сцену, и это значит, технологические компании уже не могут оставаться в стороне от политических решений. Маск говорил про электромобили, космос, искусственный интеллект и энергию. Он повторил, что Tesla планирует массово развивать автономные такси. Для Германии это важный сигнал, потому что автопром все еще строит модель, где прибыль делается на традиционных машинах и дорогих сервисах. А Маск показывает, что будущее строится уже в другом месте, то есть там, где управление транспортом и данные важнее двигателей. Это удар по привычной модели, и у немецких компаний есть реальный риск остаться производителями деталей, а не лидерами. В Германии на это смотрят как на вызов. Канцлер Фридрих Мерц уже давно говорит, что стране нужна своя технологическая стратегия, иначе зависимость от чужих платформ станет болезненной. Он указывает, что Европа теряет контроль над данными и стандартами, а это прямо влияет на рабочие места и налоги. В Европе уже обсуждают, как это исправить, но пока решения приходят медленно. В Брюсселе ситуация еще жестче. Урсула фон дер Ляйен прямо говорит, что Европа должна строить собственные технологии, иначе она будет покупателем чужого будущего. Она не просто говорит о принципах, она говорит о конкретных инвестициях и правилах для цифровых платформ. Это конфликтная тема, потому что, вы знаете, у многих стран ЕС есть крупные компании, которые уже завязаны на американской технологии и не хотят новых ограничений. Самый обсуждаемый момент в Давосе возник тогда, когда Илон Маск поднял вопрос о том, кто сегодня формирует глобальные процессы. Раньше технологии были инструментом, теперь же они становятся частью власти. И это видно потому, как быстро меняются рынки. Компании, которые год назад казались крутыми, сейчас уже вынуждены догонять. История показывает, что Европа уже проходила через подобные изменения. В 2000-х она теряла отрасли, потому что делала ставку на дешевое производство и думала, что технологии можно купить. Тогда это выглядело как экономическая мелочь, но последствия проявились через годы, и теперь Европа, вы видите, пытается вернуть то, что упустила. Сейчас ставка выше, потому что речь идет о данных, искусственном интеллекте и инфраструктуре. Поэтому общий смысл этого события в том, что Маск пришел в Давос не ради публичности, а ради именно участия в обсуждении ключевых решений. Сегодня Европа и Германия должны решить, как отвечать, либо ускорить свои процессы, либо дальше зависеть от чужих платформ и правил. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Сегодня, наконец-то, рынки внезапно ожили после того, как президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп отказался вводить обещанные пошлины в споре вокруг Гренландии и Европы. В последние дни участники рынка переживали сильные колебания из-за угрозы новых тарифов на товары из 8 европейских стран, включая Германию, Францию и Великобританию, привели к падению цен на акции и росту безопасных активов, таких как золото. Но после заявления Дональда Трампа о том, что пошлины отменяются и что стороны нашли некий, скажем так, рамочный подход по арктической территории, рынки резко повернули вверх.
Фондовые площадки в Европе, вы видели, показали устойчивый рост. Индекс DAX во Франкфурте прибавил более процентов, в Париже, в Лондоне тоже фиксировали заметные подъемы, а сектор автомобильных компаний, в частности, обновил позиции после предыдущего ослабления. Золото, которое на днях пробивало рекорды, вы знаете, цен, немного подешевело, потому что инвесторы отчастую вернулись к рисковым активам. С чем связана такая поворотная реакция? Как я уже говорил, сначала Трамп грозил введением тарифа в рамках давления на европейские страны, чтобы они пошли на уступки в геополитическом споре вокруг Гренландии, стратегически важной территории в Арктике. Эти угрозы сработали как шок, глобальные рынки отреагировали падением, потому что пошлины отражаются на стоимости цепочек поставок и прибыли самих компаний. Но после встречи Дональда Трампа с генеральным секретарем НАТО Марко Рютте и заявления о том, что конкретная эскалация с пошлинами и силой исключается, напряжение снизилось и инвесторы вновь стали покупать акции. Это возврат к торговой осторожности, но не означает, что конфликт исчез. Ситуация остается шаткой, потому что детали будущих договоренностей в отношении Гренландии торговых условий пока нам с вами не ясны. Аналитики указывают, что сегодня рынки настроены оптимистично, но любое новое обострение со стороны Белого дома может снова привести к серьезным колебаниям. Для Германии и Европейского Союза это на самом деле важный сигнал. Канцлер Фридрих Мерц и глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен на таких рисках уже давно акцентируют внимание, потому что нестабильность торговой политики Соединенных Штатов Америки влияет на экспортно ориентированные отрасли, особенно на автомобилестроение и машиностроение. Вы знаете, что немецкие компании в последние годы сильно завязаны на внешние рынки, и любые пошлины отражаются на реальных заказах и планах инвестиций. Таким образом, вся история с этой новой угрозой ее отмены показывает, что сегодня рынки воспринимают такие торговые риски как фактор, который может сдвинуть экономику всей Европы. Вы видели раньше, как участники рынка уже неоднократно переживали аналогичные всплески. Например, когда угроза пошлин усиливается, акции, соответственно, падают. Когда угроза снимается, акции, наоборот, что растут. И именно поэтому сегодня реакция на шаг Трампа оказалась такой явной. И это еще не все, есть важная новость. Германия начала масштабное развитие спутниковых коммуникационных возможностей для государственных структур. Министерство обороны планирует масштабный разворот космических возможностей Бундесвера, и до 2030 года на это хотят потратить, внимание, около 35 миллиардов евро, а число военных спутников вывести до трехзначной цифры. Сейчас у армии Германии, напомню, на орбите всего около десятка аппаратов, а через несколько лет их может быть сотни. То, что раньше относилось в основном к коммерческому сектору, теперь стало частью государственной инфраструктуры безопасности. Сегодня в оборонном ведомстве Германии говорят о создании собственной конфигурации коммуникационных спутников, которые будут чем-то похожи на ту же сеть Starlink американской компании SpaceX, но под контролем именно Германии и НАТО. Такие спутники нужны для защищенной связи и обмена данными, чтобы системы управления могли стабильно передавать информацию без технических сбоев или ограничений. Еще хочу вам объяснить, что сегодня Бундесвер разделяет задачи между двумя структурами. Одна отвечает за безопасность и космические операции, а другая за техническую поддержку, включая связь и киберпространство. Главная цель заключается в замене устаревших систем, которые больше не соответствуют требованиям современной системы безопасности. Опыт международных кризисов показал, насколько важно быстро получать данные и сообщения, поскольку даже небольшие задержки могут иметь серьезные последствия. Немецкая военная планирует разрабатывать такие спутники вместе с отечественными компаниями. Идея в том, чтобы избежать зависимости от иностранных разработок, особенно тех, которые принадлежат корпорациям из Соединенных Штатов Америки и других стран. Впрочем, часть ключевых компонентов все еще будут закупаться у партнеров, потому что полностью автономные технологии в космосе стоят дорого и требуют времени на разработку. Проект часто называют специализированной спутниковой сетью связи, потому что он обеспечивает защищенный канал передачи данных, сопоставимый с коммерческими решениями нового поколения. Но у Германии совсем другие задачи. Сеть будет сфокусирована именно на зонах, важных для НАТО, особенно на восточном фланге, где стратегическое присутствие усиливается. Для политиков это означает новое поле конкуренции и влияния. Канцлер Германии Фридрих Мерц неоднократно подчеркивал, что страна не должна зависеть от чужих коммуникационных сетей в критические моменты.
И когда руководство Еврокомиссии во главе с Урсулой фон дер Ляйен обсуждает необходимость укрепления обороноспособности всего Союза, спутниковая инфраструктура оказывается в центре внимания. В случае успешной реализации этого плана Германия может войти в число стран с наиболее развитыми государственными космическими возможностями. На этом пока все. Вы слушали последние новости Германии. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.